Где ты, малыш? Ой, блядь. Я вся уже мокрая. Он вон там, под этим камнем. Он вон там, под этим камнем. Это только садиться туда и туда его выманивать. Катастрофа. Это же, да, труба, да? Нет, а там тариф. А там тариф Я спустилась на край. Иди ко мне, мама пришла. Нам удалось поймать котенка. Я сделала ловушку из тряпки в виде сачка. На веревке опустила в эту яму. Котенок зашел в тряпку кушать. В лету я затянула веревку, и он попался как в сачок. И пришлось поднять. Сейчас мы железку ставим на место. У нас наводнение, переполнена речка, которая канал на центре улицы Гаатон. Переполнена из-за дождей, все вытекает наверх. Вот все улицы просто как в Италии. Короче, плавает весь наш город. Пипец, я еле проехала на велосипеде, люди прийти не могут, кругом перекрыты дороги. Центр города. Такого еще не было. Вода у нас даже вот на дорогах. То есть здесь еще она не глубоко течет, а в конец туда, куда она стекает, просто все переполнено. Кругом полиция. Я не знаю, что они будут делать с этой водой, как они будут ее откачивать. Короче, дождевой слив не сработал. Либо где-то, скорее всего, где-то трубы забиты мусором, потому что мусора очень много плавало в Арыке. Скорее всего, забито все мусором, поэтому вода пошла вся наверх. Потому что, по идее, каждая дорога оснащена трубами сливными. Эти трубы сливаются. Вот в этот канал, вон он посередине идет. Вот. Вот он канал. Вот это канал, огромный канал. Туда все стекается вода. Она, получается, вся пошла наверх. И где тротуарная дорожка? Стою на краю и не знаю, где переход. Чтобы мне перейти на этот, переплыть на этот островок. Катастрофа. Я, короче, встала, зависла. Вот такая каша плавает. Ну-ка, вот парень едет. Опа. Окей. لك شو؟ ايوه بعرف اختي وين رايحه الزباله. ايوه لك مشان ولا
بوم לתוך המס, תראה, בום. Check.